И всем привет, дорогие друзья, с вами я, МС Логин, и мы играем в ПК Билдинг. Это такая игра про компов, там, ну, я полгода назад ее снимал, в принципе, погнали снова. Ну, я тогда просто там баловался, а сейчас будем чинить. Добро пожаловать в ПК Билдинг, ну да, это симулятор. Для начала откройте электронную почту на своем ПК, у двери вам письмо. Так, давайте я потише сделаю музыку. Так, ага. О, компьютер. Сейчас все делаем. Так, не подключен к сети. И что сделать надо? Так, сюда, да? Так, это хлам какой-то. О, вот это надо. Так, компьютер тормозит. Я нажал что-то не то, и теперь вирус. Задача удалить вирусы. Хорошо, сейчас удалим. Для этой работы нам нужно запустить антивирус. Хорошо, сейчас сделаем. Так, подключаем провода. Так, ага. Так, видеокарта, блок питания. Ну и там мышка или что-то. Вставьте USB устройство. Так. Флешечку. Чтобы включить ПК, нажмите. Ну, это понятно. П можно? Так, вроде пока что нормально. Добро. Лучшая операционная система Омега. Да-да, Windows лучше. Так. Так, подсветка. А что это? Ну, конечно, сейчас посмотрим. Так, сейчас кое-что посмотрим. А как он будет светиться, вопрос? Тут как бы нет подсветки. Так, нам биос не нужен. Давай запускайся. И что это? Ну да, тут нет. Так, скачиваем антивирус. Антивирус. Что за антивирус? Ну ладно. Время 7 часов. Так, перезапускаем. Комплектующий. Так, давай, запускайся. Так, антивирус. Ага, так, сканирование. 406 вирусов. Быстрее удаляем. Ой, все удалили. Да? Удалили ведь. Можно запускать. Все, сейчас все. Сейчас, короче, выключаем провода. И готово. Так. Берем компьютер и ставим. Вот так, осталось только забрать денежку, откройте почту. Все, сейчас мы все сделали. Принять. $100. Офигеть. Так, вы справились с этим делом. Возможно, завтра будет еще робот. Ну все. Можно выбросить. Так, как там закончить день? Я раньше играла и не помню. Вроде тогда. Да. Так, завершить день. 2008 год. 7. Так, я окно закрыл, просто там собака мешала. Так, скорая компьютерная помощь Тим. Только надо D изменить. Ладно, так. Ух, ё-моё! Сколько всего! Ну как? Поставить, смотрите, короче, жесткий диск поставить. Спасите, удалить вирусы, пропылесосить. Сама с видеокарты заменить на GTX 970. Давайте сейчас самое легкое. Хотя, может, и не самое легкое, но не важно. Так. Там что? Так, сейчас надо сдать, да? Вот это. В процессе удалить вирусы и пропылесосить. Хорошо. Так, будем ждать. Так, не, нам завершать день не надо. Ну и сколько ждать? В процессе перевозки. Компьютер. Где ты? Ладно. Это мой компьютер. Ну-ка, что тут стоит? Такая видеокарта. Самая дорогая видеокарта тут. Из всего. Жесткий диск на 120. Такой офисный. Где? Стол свободен. Пылинка.
Так, что тут есть? Ой, что это? Чтобы собрать третий, нужно 8 уровень. Чтобы второй надо третий. О, 6 надо. Ну и чё? А как там, я забыл. Процесс перевозки. Ну ладно, давай еще вот это выполним. И вот это. Просто, чтобы быстрее. Давайте день завершим. Ой, блин, а теперь надо кучу всего. Еще новый товар, да, хотите сказать? Фух, нет. Ну, вроде. Апгрейд, ремонт. Так, давайте сканирование. Ой, а мне кажется, он был. Это сколько его не чистили. Давайте попробуем запустить. Хотя нет, не надо. Сказать таким было. Нажмите установить и выберите. Нажмите установить и выберите из списка инструментов сжатый воздух. Инструменты сжатый воздух. И чё? Как там? Типа надо... Пшт. Это понял? Перед выдуванием нужно... А, ну логично. Так, ну, так, чикс. Откручиваем, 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 откручиваем. Так, ё-моё. Давайте сзади тоже уберем. Да. Сколько-то его... Нет. Ну все, погнали. О, дуйся. Как такой-то слабо. А что так медленно? О! Так, чистим, чистим, чистим. О, так, о, тут надо... Вот это пылесборник или как он? Напишите в комментариях, это пылесборник или что это? Как именно правильно называется? Вроде все. О, все пропылесосим. Так, теперь надо это закрыть. А что за заглушка? Теперь она не помещается. Это что за заглушка? Так, боковая панель. Ой. Ой! Стой. Так. Боковая панель. Все закручиваем. Готово! Так, теперь вот эту панель и закручиваем. Не подключен к сети. Удалить вирусы. Еще и Windows надо скачивать. Офигенно. USB диск для установки ОС. Ну да, пойдет. Сейчас все подключаем. Не то. Ой, стоп, реально. Что дальше, в смысле? Стоп. Кабель. Кабель, понятно. Чек. Соедините видеокарта. Ага, готово. Теперь Power. О, запустилась. Так, BIOS. Хотя нет, не надо. Стоп, тут же винда есть. Типа. Ладно. Так, что там надо? Антивирус, да? Так, скачиваем антивирус. Ого, первый левел. Давай, быстрее. Все, перезапускаем. Так. Все. Теперь можно убрать флешку. Так, вроде все нормально. Ничего там не вылетело. И сколько тут вирусов? Да. Быстрее удаляем. Все, готово, да. Разместить в зоне. Все, готово. Все, вот это надо все выключить. Блок питания, мышка, клава, готово. Ой, стоп. Все, компьютер готов. Теперь, так, это ремонт. Ага, тут надо винду сделать, видеокарту и поставить. Так, это что? Ну, давайте, где жесткий диск. Вот это получше будет. Так, нажимаем. Ага, флешку, во-первых. А еще тут жесткий диск нет или что? Так, откручиваем. О, тут по-другому, прикольно. Но это более поновее. Так. Корпус не собран.
Видеокарта. А, мне что сделать тогда? Хотя подсказки, мне страшно. Ага, монитор. Угу. А если включить, работает вообще? Вроде работает. Или нет? Работает. А что там еще надо сделать? Поставить Мортони или что-то лучше. А где взять? Нет, жесткий диск вопрос. А реально где? А мне что-то не дали, кажется. Что делать, типа... Не понял. Так, сейчас надо сказать, что мне сделать. Принять. Что дало? Доступный новый компьютер. О! Мы добавили следующий компьютер. Круто. Ага, это сделали. Надо заменить видеокарту. Да, а где видеокарту мне найти вопрос? О, наушнички. Так. А реально нету ни видеокарты, ничего нет. Ладно, все, не получится сделать. Просто реал нету. На 500 гигабайт жесткий диск. Ну и где он? Да. Извините, но аж не получится. Хотя стоп, может заказать? Можно заказать. И сколько она стоит? Точнее, стоит жесткий диск. Магазин. Хранение данных. Опа, там надо 500 с чем-то гигабайт. Давайте. Как заказать? Добавить в корзину. Ой. Ой, стоп. Ой, стоп. А можно мне один? Юху! А где? Наверное, все, да. Среди хранения, да? Стоп, а как? Он приехать должен? Главное оформить заказ. А, завтра будет. Ну ладно, идемте спать. Ой, блин, а тут немного щелкните пока. Ой, а ты что? А ты что мне приехал? А, это только жесткий диск, а что там столько коров? Все, братанчик, сейчас тебя помянем. Ой, в смысле помянем? Сделаем, точнее. А сколько он заплатит? Он больше, наверное, заплатит, чем $80. Хотя, по идее, да. Жесткий диск, ты где? О! Так, надо... А куда его поставить? По идее, вот сюда он ставится. Давайте вот это уберем. Чикс. А, надо сначала этот вытащить. Прощай, HD старый. А, надо кабель брать. Чек. Ой, стоп, кажется, я не тот убрал. Кабель. Стоп. Что-то, кажется, сейчас пойдет не так. Все тут сломается. А, ой, все нормально. Прощай. И ставим на 500. $7.17. А, скорость передачи, конечно, меньше, но все равно. Чик. Ага, теперь надо это как-то все соединять. Чик. О, кстати, вроде легко. Ой. Стоп, что я делаю? Ну, не знаю, что я делаю. А я уже подсоединился. Вроде бы... Ой, стоп. А ты что? Вроде бы все нормально, да. Угу. Теперь закрываем. Сейчас все сделаем. Так, сначала надо защита вот это. Закручиваем. Так, главное, чтобы... О, уже отлично. ОС может быть запущено. Так, ой, я уже тут сделаю все. Чик, закручиваем. Так. И так, готово.
Все, и задняя панель. Стоп, а как это... а как сделать, чтобы... все, готово. Закрыли. Все, готово. Ну-ка. И кнопочка включения. Пик. Так, ну-ка, сейчас проверим. Чтоб на всякий случай, что-то тут не так пойдет. Форматируем. Ну да. Ну это еще Windows. Логика. Сейчас все скачается, драйвера тут. Сейчас будет клиент рад. Запуск. И... Юху, все, братанчик, готово. Разместить, ну все, готово. Все, он будет рад. У него теперь жесткий диск на 500 гигабайт. Да, у меня что-то такого нету. Так. Принять. Принять оплату. О, 330, неплохо. Новые комплектующие. Ну, круто, мне это не надо. Выбросить это лишнее. Выбросить. В процессе. Пока перегрев... Ой, блин, а я принял. Надо заменить воздушную систему охлаждения. Пропылесосить. Так, если нагревается, ну да, пропылесосить и заменить охлаждение. А термопаста типа не надо? Ну, ладно. Сломалась видеокарта. Мне что это надо. Ладно, ребята, будем заканчивать. В следующем ролике починим, заменим там видеокарту и... Что там? Что-то еще там. Так, что. Короче, сделаем, чтобы не нагревался. Вот. С вами я был MC Login. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если хотите еще продолжение про ПК-билдинг. Нифига себе, он крутой, он выкидывает что-то там. Ладно. Все, всем удачи и всем пока.